Чеченский историк З. Артисаев в своей статье описывает рассказ о кинце Аха Эль-Мурзаева, который записывал Ю.Ш. Товбулатов о кинце Ха. Эль-Мурзаев объясняет: «Я вовсе не утверждаю, что все, что я говорю, может быть абсолютной правдой. У каждого человека и у каждого рода своя правда. По нашим преданиям, в давние времена предок племени Айкки пришел из Китая и Индии. Другие рассказывали, что предки племени Акинцеев первоначально обитали в Шеме. По этим рассказам от старших нам известно, что брат Вакхалана Пулада был правителем в некой стране. Шла долгая война, и он был убит, потеряв много людей и родственников в этой войне. Оставшиеся в живых 13 семей из лучших родов на своих конях с оружием, драгоценностями и едой с большой скрытностью покинули эти места. Двигались они в ночное время. Враги их искали днем и ночью, прячась днем, а ночью, отправляясь в путь с помощью друзей, они по дороге, которую сейчас называют шелковым путем, пришли на Кавказ. На Кавказе пришлось тоже несладко. Пришлось сражаться со многими племенами и соседями. Предки акинского племени постепенно осели в Осетии, Горной Чечне, Дарьеле, Ставрополе и Нохчи-Ухе до самого острова Чичан-Нахчо. Здесь, вероятно, речь может идти о том, что часть акинцеев всегда была на Кавказе, а часть уходила надолго в дальние края, затем возвращалась. Поэтому есть и такие предания. Возможно, эта часть, которая ушла и вернулась, связана с братом Вакхалана Пулада и его дружиной. Эль-Мурзаев: «Я слышал от старших, что нас назвали Айкки, потому что предки нашего племени очень любили коней, на них они мчались по всему белому свету. Когда в войнах мы пережили трагедию, близкую к полному исчезновению, наши предки, не желая сдаваться и идти на поклон врагу и соседям, перешедшим на их сторону, уходили с тех мест, и это было не раз. Говорят, поэтому нас назвали Айкки, то есть охотники, беженцы, горцы-номады. Как нас только не называли, но это имеет под собой основу». Источник: статья З. Артисаев. Области Акайтерлой в материалах Ю.Ш. Товбулатова. Конец XIV, начало XVI века. Чеченские историки А.И. Исмаилова и А.А. Адил Султанов в своей статье на чеченском научном сайте пишут: в Вайнахской земле две Айкки, одна, Айкха, называемая просто Айкха, находится в Терско-Сулакском междуречии и составляет самую восточную часть Вайнахской земли, другая, Айкха, называемая Лам-Айкха, находится в Вайнахских высотах гор. По всем приметам Лам-Айкха основали выходцы из Айкха, то есть Терско-Сулакского междуречия. И это, по всей вероятности, произошло во время вторжения сарматов на северо-восточный Кавказ, на рубеже новой и старой эры. Теснимые сарматами, часть Айкки ушла в то время в горы и основала Лам-Айкха. Но некоторое количество их потомков вернулось в Айкха и составило впоследствии общество Гачалки. Это современные Гачалки, составляющие одно из аухавских обществ. Это произошло, по всем приметам, во второй половине VII века. Затем из Лам-Айкха последовал следующий поток переселенцев, вероятно, в XVI веке. Они основались в местности Эрштхой. Ауховцы имели четко выраженных два политических образования – Гачалка-Айкха и Пхьярчхашка-Айкха. Очень много искажений в отношении Лам-Айкха и Лам-Акинцеев. И это все приводит к заблуждению и путанице в умах современной молодежи. Источник: статья «Прошлое Ауха» А.И. Исмаилова. А.А. Адил Султанов. Сайт: Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи. Чеченская библиотека Пашкова романа. Чеченский историк Т. Исмаилова в своей статье на чеченском научном сайте пишет: согласно данным Абу Муслима Таварха, ауховцы с самого начала появления неприятеля в Терско-Сулакском междуречье создали боевую дружину. Видимо, в первое время монголы-татары обосновались за Тереком, а затем, стремясь захватить и предгорную часть, переходили реку и устраивали нападения на жителей, которые после прохождения первой волны захватчиков начали селиться на плоскости. Такими вылазками они не давали возможность мирно жить.
С ними и боролись ауховские дружины. В какой-то период в этой войне Аухов-ЦФ возглавлял Таймасха. В одном из крупных сражений на Тереке он погиб. Как и все народы северо-восточного Кавказа, не покорились монголо-татарам и ауховцы. Ведь известно же высказывание по этому поводу европейского посла, отметившего, что местные люди северо-восточного Кавказа равным образом не подчинены татарам. Частые вылазки золота ордынцев на ауховские земли вынуждали его обитателей быть всегда наготове к отражению набегов. В одном из таких набегов золото-ордынские полчища напали на ауховское село, которое стояло на месте нынешнего Баони-юрта и расположенное в предгорной полосе. Легенда, сохранившаяся в памяти народа, гласит, что это было, когда жители укрылись у себя дома перед ужином. Золото-ордынцы никого не щадили. Им нужно было имущество и скот, но в первую очередь они истребляли население. Кто-то спасся и укрылся в Кэшенгале, сообщается в легенде. Очень скоро Золотая Орда оккупировала Аух. Золото-ордынцы заняли стратегически важные пункты, основали там свои гарнизоны. В тот период, когда золото-ордынцы оккупировали Аух, его жителям пришлось потесниться вглубь своих гор. Однако набеги неприятеля доходили до самых глубин Ауховских гор. Со второй половины XIII века ауховцы создали довольно сильную дружину, которая нередко ввязывалась в крупные сражения с золото-ордынцами. Ауховские хронисты называют 5 крупных сражений ауховцев с золото-ордынцами. Вскоре из Ауха ушли гарнизоны золото-ордынских войск. Однако уход Золотой Орды из Ауха нельзя связать только с освободительной борьбой ауховского народа. Скорее всего, это произошло от того, что по Приморскому Дагестану на север продвигался Тимур, который также воевал с Золотой Ордой и прибыл на Кавказ с целью вытеснить ее войска из Кавказа. Но нельзя отрицать и то, что ауховцы решительно выступали против пребывания золото-ордынцев на своей территории. Постоянная борьба ауховцев и появление на Кавказе более сильного противника, Тимура, возможно, вынудили золото-ордынцев эвакуировать свои гарнизоны из Ауха и укрепиться за рекой Терек. Преследуя золото-ордынцев, Тимур дошел до Терека и разбил их на реке Терек. Это произошло в 1395 году. Чуть позже Тимур совершил большой поход на Северный Кавказ и разбил войска Золотой Орды. В обратном пути полчища Тимура остановились на предгорье горы Аухар. Войска Тимура совершили налеты на соседние районы, а по поводу ауховцев, воевавших ранее с золото-ордынцами, Тимур распорядился, чтобы войско совершенно не трогало их и не причиняло им ни малого, ни большего ущерба. Сколько времени Тимур был в Аухе, или Аухаре, как написано в восточных источниках, нет сведений. Но в предгорной полосе Ауха есть местность, именуемая ауховцами Астах-Тимар-Ор, ров хромого Тимура. Все это свидетельствует о доброжелательном отношении свирепого Тимура к ауховскому населению. В то время, когда Тимур истреблял ни в чем не повинных людей в Южном Дагестане, в регионе вновь создалась тревожная обстановка. Надо было как-то усмирить оголтевших чужеземцев. Против Тимура подняли свои войска и казикумухские вельможи. Нужно полагать, что они обратились за помощью к ауховским предводителям. Был создан смешанный отряд в количестве 3000 воинов из ауховцев и казикумухцев. Видимо, ауховские предводители выделили для этого отряда определенное количество воинов, а сами полностью в этом походе против Тимура участия не принимали. Когда Тимур осаждал дагестанское село Акуша под начальством казикумухского Шовхола, эти войска были направлены против Тимура. Но во время отдыха неожиданно на них напали отборные войска Тимура. Часть из них была перебита, часть была взята в плен, а Шовхола обезглавили. Тимур был возмущен и удивлен, почему ауховцы и казикумухцы, ранее воевавшие с золото-ордынцами, осмелились выступить против него. Оставшихся в живых из смешанного отряда ауховцев и казикумухцев Тимур отпустил по домам с тем, чтобы к нему пришли главари этих народов. К Тимуру пришли ауховские и казикумухские вельможи. Мирозавоеватель обласкал их разными милостями, одеждами, золотыми поясами для мечей, арабскими конями. По-видимому, прежде чем покинуть эти края, Тимур решил распределить захваченную им территорию между ауховцами и казикумухцами. Вскоре после этого Тимур ушел из Дагестана, а потом вообще покинул пределы Кавказа.
Освободившись от ужасов опустошительных набегов золото-ордынцев и геноцида Тимура, кавказские народы, наконец, на некоторое время обрели мирную передышку. Это было лучшее время, приобретенное народом после долгих истязаний, которые длились почти 300 лет. После наступления мирного времени с гор на предгорье начало переселяться ауховское население, оставшееся в живых от ужасов прошлого. Источник – статья «Нашествие монголо-татар на Северный Кавказ» на примере Ауха и его последствия. А.И. Исмаилова. Сайт «Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи». Чеченская библиотека Пашкова романа. Чеченский историк Сулейманов в своей книге пишет: Айк-Кхин, Афхойн, Мохк, так называется территория исторического обитания чеченского племени, коренного населения междуречья акинцеев-ауховцеев. Если в прошлом акинцы Афхой жили на всем пространстве между реками Сулак, Терек и Каспийским морем, то позже, в результате борьбы с Золотоордынским ханством, нашествием полчищ Тимура, длительной Кавказской войны, карта исторического обитания акинцеев-ауховцеев десятки раз перекраивалась. Этническая ситуация на Северном Кавказе не раз менялась и не всегда в пользу коренного населения. Напрасны труды тех, кто пытается внушить самим акинцеам-ауховцеам и их соседним племенам, что акинцы-ауховцеи не являются коренными жителями междуречья Сулак, Терек. Давайте спросим у давних врагов акинских. Они расскажут правду и не ради нас, живущих сегодня, а ради тех коварных целей, которые они вынашивали против чеченцев. В одной научной работе написано обращение генерал-майора Пуло. Там написано следующее. К управлению начальника левого фланга Кавказской линии отнесено пространство, ограниченное главным хребтом гор, реками Андийским Кайсу, Сулаком, Каспийским морем и реками Тереком, Аса, Даут-Мартаном. Главное народонаселение этого пространства составляет чеченское племя. Самое сильное, самое буйное и воинственное из всех кавказских народов. Работа «Движение горцев Северо-Восточного Кавказа в 20-50 годах XIX века». Махачкала, 1959 год. Дагестанский филиал АН СССР, страница 280, документ номер 154. Докладная записка генерал-майора Пуло о положении на левом фланге Кавказской линии с 1834 по 1840 годы и мерах, необходимых к упрочению власти царского правительства над горцами. 1840 год, точнее не скажет даже самый заклятый враг или близкий друг. Источник: книга А. Сулейманов. Топонимия Чечни. Нальчик. Издательский центр Эльфа. 1997 год. Глава Айк-Кхин, Афхойн, Мохк. Чеченский историк З. А. Тисаев в своей статье пишет: акинцеи утверждают, что лет 400 или более тому назад пришли вооруженные люди, европейцы, поселились близ Галанчожского озера. Несколько лет европейцы находились в самых миролюбивых и дружеских отношениях с туземцами. Но потом мало-помалу они стали теснить этих последних, отнимать у них женщин, имущество и все фамилии горские, даже и те, которые между собой враждовали, заключивши союз, восстали на пришельцев. После кратковременной, но упорной и кровавой войны, европейцы были побеждены и удалились. Акинцеи и терлоевцеи до сих пор еще показывают то место, где был у них с этими чужеземцами последний кровавый бой, после которого они вынуждены были отступить. Источник: статья З. А. Тисаев. Католическая миссия в Галанчоже в начале 15 века. Сайт: Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи. Чеченская библиотека Пашкова романа. Чеченский историк Ш. Б. Ахмадов в своей книге пишет: айккинцеи делятся на лам-айккии, горные арана-айккии, равнинные, или карабулаки, от кумыкского слова «кхарабулак». Карабулаков на востоке Чечни и в Дагестане знают как ауховцеев. Айккинцеев, как и орстхайцеев, в древности называли балой. Орстхайцеи считают акинцеев своими предками. Духовным и политическим центром общества Айкха-Акха являлось село Айкха, расположенное на юго-восточном склоне горы Мордлом, на левом берегу реки Асухи. Источник: книга Ахмадов Ш. Б. Чечня и Ингушетия в XVIII, начале XIX века. 2002 год. Сайт: Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи. Чеченская библиотека Пашкова романа. Чеченский историк Лема Цейнтароев в своей статье пишет: углубляясь в горах Чечни,
Мы очутились в горах глубинной Аки, шли мы долго, пока не очутились в местах, где когда-то располагался древнейший и буйный чеченский аул Валерик. По рассказам людей, жители этого аула отличались своим беспокойным характером. По тем же рассказам выходцев из бывшего Галанчожского округа, из этого аула вышел отряд чеченцев во главе с братьями Дюрда и Губаник, оба брата прямые потомки Вокала. Этот аул по преданиям заложил Вокал. Вокал был аборигенным акинцеем, потому что являлся потомком Вока-Пулы. Акинцы делятся между собой на выходцев из Шема и так называемых аборигенных акинцеев, потомков Вока-Пулы. Свято помнит Нахчинцей место рождения Турпала-Нахчо в ауле Нашхой. Количество преданий богато рассказами о рождении Турпала-Нахчо. Также сообщается не только аул, в котором он родился, но и время, ночь и даже события. Необычно выли волки. Аул Нашхой лежал в горах Чечни в урочище Горной Аки. Лам-Ака была обширной горной страной пранахчинцеев, а сердцем ее была Нашиха. Иногда чеченцы под Нашихой подразумевали весь бывший Галанчожский район Чечни, подчеркивая, что там жили предки вайнахов. Источник, статья Лема Цейн-Тароев. Гиладхай, Гулит Цей. Кто они? Сайт Чечен-Инфо. Чеченский историк Ашаев Х.Д. в своей книге пишет: чеченцы есть потомки некоего Нахчо, жившего в ныне еще существующем селении Нашхой Галанчожского округа. У указываемого Нахчо было якобы 14 сыновей, кои рассеялись на нынешней территории Горной Чечни и положили начало образованию 14 самых крупных родов, названных чеченцами чистыми тайпами. Источник, книга Ашаев Х.Д. в сердце Чечни. Даргинский историк Уздият Башировна Далгат в своей книге пишет: чеченские предания гласят, что от 3 братьев Га, Акой, Шота образовались 3 общества Галгай, Акой, Шота. Первое в верховьях Асы, второе в верховьях Гехи, третье в верховьях Чанти-Аргуна и Шаро-Аргуна, притоков Сунжи. От этих 3 обществ путем естественного роста и присоединения новых пришельцев образовались все остальные общества чеченцев, расселившихся на восток, север и запад. Источник, книга У.Б. Далгат. Героический эпос чеченцев и ингушей. Сайт Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи. Чеченская библиотека Пашкова романа. Даргинский историк Башир Керимович Далгат в своей книге пишет: там, в стороне Баш-Лама, рассказывают старики-чеченцы, есть горы, из которых вытекают реки Асса, Фартанга, Геха. Это горы Аки-Лам, там живут, или по крайней мере жили при наших предках, лам-кристы, горные христиане. Это наша колыбель, как и других чеченских родов. Сменилось 14 поколений с тех пор, как наша часть лам-кристов вышли из своего гнезда по причине малоземелий и протянулись на восход солнца. Источник, книга Б. К. Далгат. Первобытная религия чеченцев и ингушей. Сайт Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи. Чеченская библиотека Пашкова романа. Чеченский историк А. Адил Султанов и русский историк Ю.Г. Кольчук в своей статье пишут: первоначально контакты акинцеев, ауховцеев с русскими развивались мирно, о чем свидетельствует союзный договор 1588 года. Однако достаточно скоро характер отношений стал меняться. На наш взгляд, это было обусловлено 2 факторами. Акинцы, ауховцеи продолжали жить, сохраняя формы общинной социальной организации. Их общественный строй казался набирающей мощь государственной машине России примитивным, не заслуживающим внимания в процессе принятия каких-то серьезных решений. Но, наталкиваясь на неожиданное сопротивление, российские власти проводили карательные акции. В 1785-1791 годах пастух Мансур Шурма, став имамом, объединил горцев и возглавил их борьбу против царских войск. К нему присоединились акинцы, ауховцы, которые выдвинули также и своих собственных лидеров. Подавление этого движения привело к массовому истреблению акинского, ауховского населения и насаждению колониальной администрации в равнинных районах. Однако это было лишь прелюдией Большой Кавказской войны, развернувшейся в 20-50-х годах XIX века. Поскольку российское правительство не хотело соглашаться на существование здесь каких-либо форм государственности отдельных народов, борьба сразу приняла бескомпромиссный характер. Для всех частей чеченского этноса Кавказская война по своей сути являлась национально-освободительной.
Ожесточенные военные действия поставили акинское, ауховское население на грань физического уничтожения. Люди не только гибли, но и тысячами бежали из родных мест в Турцию, Сирию, Иорданию. Источник – статья «Чеченцы-акинцы, ауховцы и их гражданские формирования». Ю. Геокальчук. А.А. Адил Султанов. Сайт Чечен-Инфо. Чеченский историк Лича Ильясов в своей книге пишет: Аки – горная часть Чечни, граничащая на юге с Кей, на востоке – с Нашхом, на западе – с Елхарой, на севере – с районами чеченского общества Орстхой. Когда-то область была густо заселена. Руины башенных селений Зингали, Бицеи, Керити, Воуги, Ами и Тиркале до сих пор напоминают о суровом прошлом этих гор. Основным занятием жителей Аки являлось скотоводство и земледелие. Кроме того, они славились как прекрасные охотники и воины. Акинцы приняли активное участие в Кавказской войне в отрядах имама Шамиля. Многие укрепленные селения осаждались царскими войсками, многие башенные строения были разрушены во время штурма и обстрела из артиллерийских орудий. М. Иванов, посетивший Аки в начале прошлого столетия, писал об этом: на возвышенных площадках разбросаны каменные сакли нескольких отселков старшинства. Они группируются в большинстве случаев вокруг старинных башен, которыми вообще богата эта местность, служившая в отдаленном прошлом ареной бесконечных расприй и междоусобиц. А в ближайшую эпоху – борьбы Шамиля с русскими войсками. Об этих последних событиях среди населения сохранились еще свежие воспоминания, рассказывают о том, как брались русскими крепкие башни, как гремели пушечные выстрелы и артиллерийские снаряды разбивали твердыни горцев. Еще в позднем средневековье акинцы занимали территории к западу не только от истоков Гехи, но и Фортан-Гиясы. Акинцы Тейпа-Вапи жили в Джирахском и в Дарьяльском ущелье, в селениях Ларс, Гвилете. В русских источниках того времени упоминается владетель Ларсова кабака Салтан Мурза, который был родным братом Ших Мурзы Ока Цекаво. Согласно полевым материалам, чеченский Тейп Богачарой выселился из района, который находится у истоков Сунжи, у горного хребта Богучар. В те времена этот Тейп относился к Тукхумуаки, но богачарайцы даже после переселения на правый берег Шаро-Аргуна продолжали считать себя частью акинского Тукхума. Часть богачарайцев еще в XVI веке основала село Богачары у выхода из Аргунского ущелья, неподалеку от селения Гайты. В 1825 году оно было сожжено русскими войсками в результате трехдневного сражения. Это сражение было описано князем Волконским в одном из писем к своему другу. После окончания Кавказской войны в XIX веке многие жители Аки переселились в Турцию. Тейп-Вапи, как и некоторые орстхаевские фамилии, покинул Чечню почти полностью. Несмотря на множество древних селений, до нашего времени в более или менее сохранном виде дошло очень мало памятников архитектуры. В селении Зингале, расположенном к югу от озера Галанчош, на левом берегу реки Гехи, сохранилось около 20 жилых башен различной сохранности, построенных из хорошо обработанного камня. Отдельные жилые полубоевые башни сохранились в селениях Бицей, Керити, Мизеркала. Во время последних двух войн они были подвергнуты бомбардировке российскими самолетами. Дожившие до наших дней архитектурные строения свидетельствуют о высоком мастерстве их строителей. Аки, как и Терла и Майста, славилась своими мастерами. Источник – книга Лича Ильясов «Тени вечности». Данный отрывок из книги Ильясова «Тени вечности» можно также найти в источнике журнал «Чеченское общество сегодня». 2008 год. Выпуск 17. Глава Лича Ильясов. Исторические области Чечни, Аки. Даргинский историк Уздият Башировна Далгат в своей книге пишет: по другому чеченскому преданию, некий акинеце по имени Арштхоа, выселившись из своего общества горного акинского общества и спустившись своим родом в Бамутское ущелье, основался у источников, называемых черными ключами по-кумыкски, Карабулак. От населения, основанного здесь Арштхоа, образовалось особое общество, называвшее себя Арштхой. Существовали раздоры не только между фамилиями, но и между родами. Акинцеи, от которых, по преданиям, произошли арштхойцеи, карабулаки, считались самым воинственным, непокорным народом. Вражда обществ и фамилий запечатлялась и в эпосе чеченцев и ингушей, где набеги и межродовые раздоры занимают определенное место.
По некоторым историческим сведениям, Арстахой Карабулаки в период межродовых и межфамильных раздоров были наиболее воинственным и непокорным обществом, которое устрашало и подавляло слабые фамилии и роды, выселявшиеся с гор на плоскость. В те далекие времена Орстхай Карабулаки активно участвовали в поимке пленников и продаже их в Дагестане, в селении Эндере, бывшем на Северном Кавказе центром работорговли. Учитывая довольно сложные и противоречивые внутриплеменные и межплеменные отношения, имевшие место на Северном Кавказе в отдаленные времена, вполне вероятно предположить, что исторические Орстхай Карабулаки могли запечатлеться в памяти народа как люди суровые и мужественные. Возможно, что синхронные рассказы о набегах и грабежах сильного воинственного племени Орстхаев-Карабулаков в ретроспективном восприятии народа смешались с древними эпическими образами. Тогда-то в процессе эпизоцеи Орстхайцеи могли внедриться в эпические сказания, превратившись в героическое богатырское племя. Источник, книга, У. Б. Далгат. Героический эпос чеченцев и ингушей. Сайт, Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи. Чеченская библиотека Пашкова романа. Чеченский историк Сулейманов в своей книге пишет: Мазарга – развалины общества Нашха. Аул входил в общество Айкха. Из Мазарга вышли все равнинные айки, ара-айки. Имеют несколько вариантов названий: Карабулаки, Ауховцеи, Орстхай, Балый. Источник, книга А. Сулейманов. Топонимия Чечни. Нальчик. Издательский центр Эльфа. 1997 год. Глава «Микротопонимия Тистархай». Военный историк Иоганн Бларамберг в своей книге пишет: ахи занимают долины, которые орошаются двумя притоками Верхней Гехи. Горы и их окружающие покрыты частично кустарником. Их поселения разбросаны в ущельях и на возвышенностях с крутыми склонами, что защищает их от внезапных нападений. Тем не менее, их территория не так гориста, как та, что занимают окружающие их племена, у них масса хороших пастбищ. Летом у них довольно жарко, хотя они занимают высокогорные долины Кавказа, так что их соседи отсылают им скот для выпаса на протяжении этого сезона. Главное их богатство – овцы, которых у них огромные стада, а также в большом количестве имеется рогатый скот и лошади. Их земля дает немного пшеницы, ржи, проса в размерах, достаточных, чтобы прокормить жителей. Они торгуют с галашевцами, их восточными соседями, от которых они получают соль в обмен на зерно. Они совершенно независимы, ими управляют выборные старейшины. Они враждуют с чеченцами и хивсурами. Говорят они на мычкистском диалекте, таком же, каким пользуются галгаевцеи. Они воинственны и склонны к разбою по отношению к своим соседям, так как земли наши находятся далеко от них, чтобы нападать. Источник, книга Иоганн Бларамберг. Топографическое, статистическое, этнографическое и военное описание Кавказа. Глава «Мычкизы». Страница 308. Чеченский историк А. Адил Султанов пишет в своей книге, что шаройцы имеют отношение к акинцеям. Одна из групп акинцеев из общества Пхьярчхай, известная под названием Шарой, освоила в течение 16-17 веков плоскостные земли в низовьях Терека по линии современных дагестанских селений Хамаматюрт, Бабаюрт, Татаюрт, Шавай вплоть до реки Терек. В настоящее время от этой группы акинцеев почти никого не осталось. По свидетельствам старожилов, они были поголовно уничтожены царскими войсками, а остатки шаройцеев ассимилировались среди других акинских тайпов и кумыкских фамилий. Равнинные земли пхьярчхаевцеев, освоенные отдельными акинскими группами, носили соответствующие названия: Шарой-Мохк земля, группы Шарой, Шибарлой-Мохк и Чантой-Мохк. В настоящее время в памяти акинцеев, преимущественно пхьярчхаевцеев, эти названия сохраняются. Вплоть до конца XVIII века среди местного населения представители акинских групп Шарой и Шибарлой являлись профессиональными рисоводами. К сожалению, нам неизвестно количество выращиваемого ими риса, однако примечательно высказывание местных старожилов о том, что шароевцы и шибарлойцы снабжали и вполне обеспечивали потребности всех акинцеев в названном продукте. Источник, книга А. Адил Султанов. Акинцы в XVI-XVIII веках. Сайт Чеченское государство. Путь Ахмад Хаджи. Чеченская библиотека Пашкова романа.
Чеченский историк Сулейманов в своей книге пишет: земли акинцеев христиан, язычников, территория, лежащая от слияния реки Сунжи с Тереком до самого Каспийского моря. Название возникло в 15 веке, когда по правому берегу Терека расселялись акинцы-беженцы. По правому берегу Терека жили представители Акинского этнографического общества Шарой. Источник: книга Сулейманов. Топонимия Чечни. Нальчик. Издательский центр Эльфа. 1997 год. Чеченские историки С. Баширов и З. Тисаев в своей научной интернет-статье пишут: свидетельства исходят от посла короля Франции Людовика IX, Вильгельма Рубрука. Накануне Троицына дня пришли к нам какие-то аланы, которых называют Акиас или Акас. Они христиане греческой веры. В формах Акиас, Акас, конечное «с» формант множественного числа. Таким образом, речь идет о некоем аланском племени Акия-Ака, исповедовавшем христианство. Вильгельм Рубрук пишет: громадные горы, где живут керджис, по-видимому, керги или черки, черкесы, и алайнс или акас, они христиане и ежедневно сражаются с татарами. Как следует из текста, упоминаемые керги, черкесы и аланы отмечаются источником в пределах Кавказских гор. Таким образом, нет сомнения в том, что упомянутое аланское племя Акия-Ака следует искать на Центральном и Северо-Восточном Кавказе. В связи со сказанным напрашивается очевидное фонетическое тождество указанного Вильгельмом Рубруком племени Акия-Ака с чеченским племенем Аки и областью Ака. Данное общество также состояло в кровном родстве с общиной Эрштхой или карабулаками, первоначальный генотип которых имел прямое отношение к военной касте Орстхой. В многочисленных источниках указывается на то, что племя Эрштхой, карабулаков, происходит из общины Аки. Источник: статья С. Баширов, З. Тисаев. Аланское чеченское племя Аки по материалам письменных источников. 2020 год. Статья эта в целом, как можно понять, говорит про особо близкие связи акинцеев и орстхайцеев, а в том числе уверенно доказывает принадлежность акинцеев и орстхайцеев к аланам. Научно-исторический чеченский акинский сайт сообщает: Валерик, мужчина-вокал из горного общества Аки, спустился с гор на равнину и поселился жить вблизи галгаевцеев, уже проживавших там. Вокал раскорчевал лес и сделал себе ирзу, поляну для жилья и ведения хозяйства. Жил он на этом ирзу некоторое время, но его затем вытеснили галгайцеи. Вокал был одинок и не стал сопротивляться. «Если вырастут у меня сыновья, то я отомщу галгайцеам», решил он и подался обратно в горы. Но у Вокала вырос только один сын, и далее в 5 поколениях сыновья у него не множились. От 5-го потомка его Гамболта выросли 2 сына, Хажа и Дурда. Затем у Хажи выросло 5 сыновей, а у Дурды 9. Отцы и их сыновья, все 16, потребовали у галгайцеев вернуть ирзу. Но галгайцеи отнеслись к их требованию столь пренебрежительно, что в ответ начали танцевать. Тогда они с боем пошли на галгайцеев и изгнали их. При этом погибло 2 сына Хажи, Элаха и Али. Хажи и его оставшиеся сыновья, боясь галгаевцеев, не стали жить на отвоеванной земле, а поселились в местечке Михан-Барс, которое находится на границе сел Валерик и Шалажи. Неоднократно 2 братьев с сыновьями и галгаевцеи воевали друг с другом. Братьям помогали другие акинцеи, чтобы добыть себе скот. Говорят, что один из галгаевцеев сказал: «Ирзу Вокала очень хорошая, и мы должны его отстоять». Но тамада галгайцеев ответил: «Это ирзу скорее гибельная, нежели хорошая, валар ирза». Галгаевцеи часто выходили за свое село и слали проклятие в сторону Хажи и его сыновей. В дальнейшей борьбе за это ирзу у Хажи погибло 3 сыновей, а у Дурды 4 или 5. Хажа и Дурда решили, что им не под силу тягаться с галгаевцеями, и расселились в разных местах, поменяв свои имена, чтобы избежать мести галгаевцеев. Галгаевцы ирзу Вокала назвали Валаран Ирза, поляна гибели или смерти, а Хажиевых и Дурдиевых, считая, что все равно они их уничтожат, назвали Валаркхой, которые погибнут, или гибнущие.
Лет 30 скитались потомки Хажиевых и Дурдиевых от преследований галгаевцев и, наконец, осели жить на границе сел Валерик и Шалажи. Они думали, что галгаевцы их не знают, но те знали и продолжали мстить, убивая из них то одного, то другого. Галгаевцы назвали их поселение Валаркхойн-Юрт, село тех, кто погибнет. Они дали такое название потому, что имели намерение рано или поздно расправиться с ними. И сейчас в тех местах стоят надмогильные камни на могилах Хажи и Дурды. Боясь галгаевцев, потомки Хажи и Дурды стали подселять к себе единоплеменных кинцеев и образовали село. Людей стало настолько много, что вскоре они изгнали галгайцев. Немного менее 100 лет до прихода генерала Слепцова всех галгаевцев изгнали с тех мест до границы, где теперь лежит село Шаами-Юрт. Все люди знают, что галгаевцы назвали дом Хажи домом Валаркхой. Но они же скрывают это прозвище и утверждают, что Валерик отвоеван ими. А кто были прежние жители Валаркхой, они не знают. Речку, которая протекает близ села Валерик и через поляну Валар-Эрзу, кинцеи назвали Валархии, речка гибели, смерти. В 1977 году рассказал Магомед Эль-Мурзаев, 90 лет, житель села Валерик, записал З. Мумадов, из сборника «Сказки, сказания и предания чеченцев и ингушей», Грозный, 1986 год. Акмеров Мэт. Акмер и его сын Мэт, жившие на плоскости, там, где жил Ишов Халтарковский, ушли в горы и обосновались в местечке, где теперь находится село Ака. Акмер имел товарищей, с которыми он ходил в набеги за княжескими табунами. Однажды, когда они собрались в очередной набег, 13-летний Мэт попросил отца взять его с собою. Отец ответил, что Мэт еще мал и ему рано ходить в походы. Акмер и его товарищи тронулись в путь, следом за ними пошел и Мэт. Таясь и прячась, он шел за ними. Когда они стали приближаться к месту, где находится село Гозан, отец, оглянувшись, случайно увидел сына. За ослушание и неисполнение его воли, Акмер направил на сына ружье с намерением убить его. Но товарищи остановили Акмера и сказали ему, что его сын уже далеко отошел от дома и пусть он идет вместе с ними, пусть догоняет их. Отец разрешил. Доехали они до места, где находится аул Дот-Бух, недалеко от аула Цееча-Ахка. Там из леса выбежал олень, за ним бежал волк. Пока ехавшие сообразили, в чем дело, Мэт быстро снял с плеча рядом ехавшего всадника винтовку, приложил к плечу и выстрелил, олень упал. Вторым выстрелом Мэт уложил волка. С тех пор про Мэда начали говорить: Акмеров Мэт, за раз убивающий оленя и волка. Мэт вырос. Сначала он жил в Аках. Как-то его корова в период течки ушла со двора. Он нашел ее в местечке Зингл. Опустилась ночь и Мэт устроился там на ночлег. Воткнув в землю свой посох, он лег. Утром Мэт увидел, что на его посохе голубь свил гнездо. Понял Мэт, что это место очень благодатное, построил там башню и стал в ней жить. В Аках жил некий муж по имени Вакал. Жители аула Шидал угнали весь его скот вместе с пастухами. В то же время друзья Мэда, не давая Мэду знать об этом, сватали за него дочь Вакала. Но отец отказал им, он сказал: «Они люди без доли и без пашен, живут там, куда приткнутся. Не выдам я свою дочь за Мэда». О проводимом друзьями сватовстве и о словах Вакала Мэт ничего не знал, но ему было известно, что у него угнана скотина. Мэт начал скликать людей и вместе с ними пошел по следу Шидала и Цеев. Между местечками Гулоевское Омчем и Мелхинское Омчем имеется большой холм. На нем Шидал и Цей остановились на ночлег. Недалеко от них с людьми остановился и Мэт. Он послал к Шидал и Цеям посыльного сказать: «К вам явилась волчица с 12 волчатами, она просит у вас ужина». Один из Шидал и Цеев был более понятливым, чем другие, и поэтому он предложил своим товарищам: «Пошлите ужин и верните скот хозяевам, иначе нам не сдобровать». Но товарищи ответили, что они никого не боятся и ничего не вернут. Тогда этот Шидал и Це сказал им: «Если вы поступаете так, то я не участвую в доле этой добычи. Я и мой сын уходим». Они ушли. Лишь начал брезжить рассвет. Мэт со своими людьми словно туча налетел на Шидала и Цеев. Разгорелся бой, и все Шидала и Цеи были перебиты. Весь отбитый скот и бывших при нем пастухов Мэт отвел в Акку и пустил во двор Вакала. Вакал узнал, что это дело рук Мэда.
Он позвал сватов, ходивших к нему ранее. Вакал сказал им, чтобы они забрали невесту. Так женился Мэт. Шедал и Цей очень переживали, что их постигла такая беда и такой позор. Один из них выделялся своей силой и храбростью. Он сказал: «Надо пленить Мэда. Позор нам. Я сам схвачу его. Расскажите, какой он из себя». Один из шедалайцеев рассказал все, что ему было известно о Мэде. Конь у него серый с черными коленами. Сам он роста большого, любит напевать песни. За добычей он ездит мимо аула Гозан, а далее по земле галгайцеев. Возвращаясь с добычей, едет мимо Гозан вверх, затем въезжает на местечко Муиткера, едет по Средней горе и спускается в аул Зингл. По этой дороге ты и сможешь найти Мэда. Шедалайце сел в засаду у местечка Муиткера. Он увидел Мэда, который ехал и напевал песенку. Мэд должен был проехать между двумя огромными камнями. Как только он оказался между ними, Шедалайце выскочил из-за камня, вскочил на коня Мэда и уселся сзади него. Затем он из-за спины Мэда потянул повод уздечки в ту сторону, где жили Мелхинцеи. Шедалайце считал, что Мэд его пленник и он позволит отвести себя в Шедал. Но Мэд не обратил на него никакого внимания, словно это села муха, и потянул повод в сторону Зингл. Шедалайце во второй раз потянул повод в свою сторону. Мэд потянул в Зингл. Когда Шедалайце в третий раз потянул повод, Мэду надоела эта игра. Он правой рукой схватил за шею Шедалайце, сидевшего сзади, притянул к низу и зажал его голову под свое правое колено. Говорят, что позже Шедалайце сам рассказывал, когда Мэд нажимал колено, он не мог вздохнуть, если Мэд отпускал колено, то кое-как еще мог дышать. Мэд привез Шедалайце в Зингл и посадил его на верхний этаж своей башни. Оттуда пленник не мог спуститься. Мать Шедалайце узнала, что ее сын пленен. Она прибыла в Зингл с подарками для Мэда и его матери. Для матери она привезла шелковое платье, а для Мэда шелковый бешмет. Плечи матери не пролезли через подаренное платье, в рукав бешмета не вместилась даже кисть руки Мэда. Мать Мэда попросила сесть гостью на свой стул, когда гостья села, ее ноги и наполовину не доставали до пола. Такие были рослые люди в семье Мэда. Мать пленника приняли как почетную гостью, в ее честь Мэд зарезал барана, спустил вниз пленника. С тех пор Мэд и Шедалайце стали побратимами, и это родство соблюдалось их потомками вплоть до недавнего времени. Шедалайце и его мать собрались ехать домой. Расставаясь, Шедалайце сказал: «В память о себе хочу вашим людям оставить одну примету. Сидя наверху башни, я приметил за эти 17 дней, когда ляжет туман на вершину Кайба-Корта, быть непогоде, когда же туман ляжет на вершину, где убит Алда, установится хорошая погода. В ущелье Ака справа стоит белый солнечный могильник. Он имеет 2 этажа. Пришло время, Мэд умер и его положили в этот могильник. Люди и сейчас называют этот могильник Мэд-Каша». В 1973 году рассказал Исмаил Медович Мурадов, 1929 года рождения, житель села Бамут. Записал и Дах Кильгоф. По приведенной информатором генеалогии Мэд является его 9-м предком. Из сборника «Сказки, сказания и предания чеченцев и ингушей». Грозный, 1986 год. Акинцеи утверждают, что лет 400 или более тому назад из галгаевских обществ пришли вооруженные люди, европейцы, поселились близ Галанчожского озера, на горе, лежащей на южном берегу его. Они выстроили церковь, обнесли ее каменную оградою с 4 воротами для тушин, галгаевцеев и местных племен. Каждые ворота обращены были к горам, занятым упомянутыми племенами. Постройка церкви сопровождалась большими затруднениями и препятствиями со стороны горцев, в то время еще язычников, но несмотря на то, церковь была воздвигнута, и тогда из Чечни, Грузии, Галгая и окрестных обществ стали стекаться люди молиться в церкви Богу христиан, и каждый народ входил отдельно в ворота, для него в ограде сделанные. Несколько лет продолжался этот порядок вещей, и европейцы находились в самых миролюбивых и дружеских отношениях с туземцами. Но потом мало-помалу они стали теснить этих последних, отнимать у них женщин, имущество, и все фамилии горские, даже и те, которые между собой враждовали, заключивши союз, восстали на пришельцев.
После кратковременной, но упорной и кровавой войны, европейцы были побеждены и удалились опять той же дорогою через Галгай. Акинцы и терлоевцы до сих пор еще показывают то место, где был у них с этими чужеземцами последний кровавый бой, после которого они вынуждены были отступить. Источник – сайт АКА «Чеченцы-акинцы». Фольклорные легенды и родовые этногенетические предания акинцеев. Чеченский научный сайт сообщает, есть мнение, что все равнинные айкии, Арара-айкии, вышли из горного акинского аула Мазарга, который находился между обществами Нашаха и Айкха, и что акинцы имеют несколько названий: Ауховцеи, Эргастой, Орстхой, Балой. Особенно интересен этноним Эргастой, который можно сопоставить с малочисленной чеченской этнической группой Эри. С.А. Натаев. К истории горного общества Айкха и Тайпового союза Айккии, акинцы. Источник – Громоск, Чеченская республика, чеченцы, Сейпы, Айккии. Глава 1. Акинцы, племя народа Новчин. Чеченский научный сайт сообщает, позднее уже состарившийся Вокхал Пула, лишившись в сражениях и междоусобицах всех братьев и сыновей, за исключением одного Пулада, покинул Волгу, уступив ее своему зятю Акхмеру. Пулат Вакхалов продолжил борьбу отца и освободил территорию нынешнего Валерика, вытеснив отсюда косогов и их союзников, осевших здесь хуторами. З. Атисаев. Вокхал Янт, Пулат. 14-15 век. Исторические личности Чечни. 11-21 век. 2020 год. Источник. Громоск, Чеченская республика, чеченцы, Сейпы, Айккии. Глава 3 ДНК горных акинцеев Нахчинче. Чеченский научный сайт сообщает, Тайп Вепий, Вабуа, Уабай, Уобас, является одним из акинских этногенетических тайпов и одним из подразделений самых что ни на есть коренных акинцеев. Акинцы всегда жили географически разбросанно, разорванно в силу специфического характера и культуры, свойственной коренным акинцеям. Многие зомбированные малоопытные историки этого просто не понимают в силу ограниченности и недостатка знаний, но часто искажают историю по заказу, а при этом лицемерно выдавая себя за добрых дядек. Акинцы являются новчей, все до единого. Коренными акинскими родами являются представители генетических субкладов ветвей G2A1, J1, L3, J2 и другие. Источник – Громоск, Чеченская республика, чеченцы, Сейпы, Айккии, Тайп Вепий. Чеченский научный сайт сообщает, помимо всех остальных фактов, найдено кровное генетическое родство иронского племени, потомки исторических халан, Северная Осетия с горными акинцеами, чеченское западное общество, что еще раз подтверждает расселение чеченцев в прошлом на более обширных территориях. Источник – Громоск, Чеченская республика, чеченцы, Сейпы, Айккии. Найдено генетическое родство иронцеев, потомки исторических халан с горными акинцеами. Чеченский научный сайт сообщает, Чечен-Наувче DNA Project. Хусейн Чакаев, чеченский ученый-генетик. Пояснение. Пришли данные коренного акинце а прямого потомка Вакхала-Пулы, исторического персонажа и одного из основателей акинского общества в Горной Чечне, Галанчожский район, фамилия Бикмурзаев, тайп, род, Лам Айккии, национальность чеченец, житель села Валерик-Ачхой Мартановского района Чеченской Республики, G2A1, и данные Дударова из Северной Осетии, потомка исторического Дудара, выходца из Чечни, общество Аки, G2A1. Источник – Громоск, Чеченская республика, чеченцы, Сейпы, Айккии. Дарьяльское ущелье принадлежало чеченцам Дударовым. Чеченский научный сайт сообщает, в данном случае, рациональное заключается в том, что Уобас – это персонифицированное имя одного из наиболее влиятельных в древности нахского племени. Многим специалистам-кавказоведам известен нахский этноним Ваппий-Фаппий. Примечательно, что общность нахов, именуемых таким образом, вайнахи связывают и с одним из наиболее могущественным в древности нахским племенем Айккии и с не менее могущественным в прошлом племенем Орстхой, отделившимся от прежних соплеменников Акинцеев, Айккии и с ингушами. Все эти племена и роды, восходящие к ним, с древнейших времен до недавнего прошлого населяли территории, прилегающие к Дарьялу. П. С. Плиев. Наука о слове, язык, история народа.
Общенациональная газета Республики Ингушетия, Сердала. Номер 75, суббота, 14 июля 2005 года. Назрань. Источник. Громос, Чеченская республика. История. Чечня. Замалчиваемые темы чеченской истории. Глава 6. Интересно здесь, кстати, то, что древний грузинский историк Леонтий Мравели писал, что Обос сын хазарского царя и предок осетинского народа. Источник Л. Мравели. Картлист цеха Вриба. Если следовать версии, что Уобос это Вяпий, акинский тайп, акинцы, входящие в Тукхум Айккии, известные и под вторым именем как акинцы Ауховцеи, до фраза «сын хазарского царя» вполне может говорить про совместный военный союз хазар и акинцеев, а не в прямом смысле о сыне. Касаемо осетин, то, как уже было приведено в этом труде, коренной горной акинице и потомок Вакхалапулы, одного из предков акинцеев и основателя общества горных акинцеев, оказался носитель G2 в осетинском ДНК-проекте Ossetian DNA Project. Данная гаплогруппа составляет чуть ли не 80% народа. Фамилии Басаев, Марзоев, Галоев, Бязров, Абаев, Камболов, Бязров, Дударов, Бекузаров, Рамонов и другие. Есть у осетин и J2, но поменьше. В чеченском же ДНК-проекте Chechen Naufche DNA Project есть и чеченские J2 и чеченские G2. Там же есть и акинцы, и L3, и J2, и G2. В общем, вкратце, если как пишут чеченские историки Тесаев и Баширов, что акинцы это аланы, а в том числе если следовать, что Уобос это Вяпий, то мы можем допустить, что осетины безусловно потомки алан, как гласят их предания, только вот не иранских алан. А скорее они потомки акинских кавказских алан, были потомки акинского племени, но перешли на иранский язык. Данную версию, правда, вряд ли воспримут многие осетины, ведь им многие годы вбивали в голову, что они иранские аланы, осевшие на Кавказе. В то же время крупнейший ученый-генетик Олег Балановский объяснял, что осетинский генофонд абсолютно северокавказский, ничего иранского там нет. Источник, сайт, genoфонд.рф. Статья, Олег Балановский. Не надо аланское одеяло перетягивать на себя. Рассказ от Акинцеа, наш тайп, Лам Айккии, по преданиям основал Вакхалан Пулат. Он предок в основном горных акинцеев, они расселились по всей Чечне, основали аул Валарк и другие. У акинцеев в целом и горных, и ауховских несколько предков, Вакхалан Пулат, Акмер, Дудар, Мед, они известны давно. Как я слышал, нашхоевцеи происходят от горных акинцеев. Нашхо было место, куда многие чеченские роды ушли, укрывшись от войск Тамерлана. Затем они стали возвращаться. Оттого и пошли предания, что Нашхо прародина чеченцев. Туда ушли и нашхойцеи. От нашхоевцеев не произошли все чеченцы, как принято считать, какие-то вполне. Но не все, по нашим данным, сами нашхойцеи являлись горными акинцеами. Они вышли от нас и являются очень близким нам обществом. Акинцеам всем в целом близки нашхоевцеи, малтистинцеи, орстхаевцеи, чеберлоевцеи и многие другие. Но в целом мы близки со всеми чеченцами, мы одно целое. Ингушами себя мы никогда не называли, даже наоборот, с Галгай у нас были столкновения, причем жестокие. Правда, акинцы с чеченцами тоже иногда враждовали, в целом это были обычные старые столкновения селений, все как у всех, не вижу в этом трагедии как некоторые. С ума сходить из-за этого ни к чему, на мой взгляд. То, что горные акинцы в древности заселяли небольшую территорию, абсолютное вранье. Наше общество было большим, военизированных людей хватало. Акинцы горные жили почти во всех в горах Чечни, занимая огромные территории. Повторюсь, Галгай мы себя никогда не называли, что сегодня пытаются перевернуть и преподнести как истину. Акинцы-чеченцы, как горные, так и ауховские, до единого. Кстати, раньше многие чеченцы говорили, что их прародина не Нашха, а Лам-Айкха, наверное, неспроста это. Конечно, в горах Ингушетии акинцы тоже жили, поэтому связи есть, но то, что сегодня утверждают некоторые, что все акинское общество это якобы ингуши, Галгай, это уже к психиатру надо. Горные акинцы жили в горах Ингушетии, безусловно есть их потомки в Ингушетии, но акинцы, горные и ауховские, это чеченцы. Кстати, в акинском языке, как и в целом чеченском, фонема F вообще отсутствует, которая в ингушском языке сильно присутствует.
Причем они утверждают, что эта фонема их коренная природная и она не является заимствованием из осетинского. Они говорят наоборот. Осетины от них переняли данную фонему. Впрочем, фонемы «в», «ф» неважно, могут меняться, трансформироваться с течением времени, как и сам язык. Есть данные, что фипий в Ингушетии – это потомки вепей, есть акинский чеченский тайп вепей, он же вабей, у него несколько названий – вепей, вабей, неважно, по нашим данным, вепей основали в Ингушетии фибий. Ингуши же говорят, что это от фипий произошли вепей, в общем у них своя точка зрения, у нас своя. Не хочу спорить, у нас другие про это предания, у них свои. Кстати, об осетинах. По некоторым данным, горные акинцы ранее занимали и практически всю Горную Осетию. Я больше чем уверен, у многих осетин есть акинские корни. Это скоро будут подтверждать ДНК-исследования. Дело лишь времени, когда произошел переход их на иранский язык, это уже вопрос другой. Тот же древний грузинский историк Леонтий Мравели в своем произведении «Жизнь картлийских царей» пишет, что царь Хазар дал Уобосу. Уобос – это акинцы вабой по некоторым данным, часть страны Кавказа, к западу от реки Ломика до западных пределов гор. Потомками его являются овсы. Это и есть Овсетия, что была частью удела Кавказа. Если Уобос – это действительно вабой, но тут как бы очевидно, что есть потомки акинцев в Осетии. То, что про него в том числе пишется, что он сын хазарского царя, слушайте, так можно сказать и про союзную армию, и про чего угодно. Или вы правда думаете, что Уобос – это в прямом смысле некий сын царя Хазар и предок всех осетин, как вы это представляете вообще? Выходит, один некий Уобос засел в Осетии и стал там правителем. Один, а потом он бац, и породил целый многотысячный народ. Это как вообще? Вы сами-то верите в такое? Или говорят некоторые сегодня, Уобос предок осетин, и армия осетин пришла в составе Хазар. Хорошо, но это как? Вы сможете один стать отцом и взрастить целую армию. Один. На мой взгляд, термин Уобос связан с каким-то племенем. Вполне возможно, что Уобос – это вабой. Акинцы, как горные, так и ауховцы, наряду с другими чеченцами приняли участие в долгой, большой и кровавой Кавказской войне против царских войск. Они составили сопротивление имамата Шамиля. Имамат Шамиля был известной военной силой, противостоящей царским войскам. Там были чеченцы, аварцы, осетины, даже русские и поляки, вставшие на сторону горцев.